Ну что ты? Солнце. Получаю Тихо, тихо. энергию. Блин, я не знаю, откуда звук такой. Собаки? Здесь, похоже, где-то деревня скрытая. В лесах, в глухих полях. Очень странные какие-то происшествия. Очень странные собаки. Откуда? События происходят, да? Откуда собаки были? Не пойму, я даже представлять не могу представить. Если бы представляешь, сейчас стая собак к нам прибежала и начала... В машине. И начала... Колеса кусать. Да. Чего мы стали Колеса делать? бы разгрызли. У меня же нету баллона от собачного. Либо, Да. либо что-то надо. Покупать надо для защиты от собак. Это юбочка, что ли? Юбка, что ли? Где? Вот здесь. Песок какой-то высыпался. Ты что? Они чистые так-то. Ну, так это не штанов, значит, штаны-то чистые. Это кто-то уже все? Да, уже все. Мне же все-таки Кто-то отсыпается уже, обсыпается уже. 75 лет. Завтра 75 лет через рождения. 4 четверга. Я, короче, в очках темных и тебя плохо вижу. Так что ты, если что, говори. Что я должен видеть. Что я должен видеть. Не, если вдруг я что не увижу, ты мне просто словами объясни, да и все. Хорошо? Да. Да. Ну что, долго ты будешь одевать свои штаны? Пойду Гамашные штаны. собак поищу. Иди, посвисти там собакам. Свистульки мои. Собакам посвисти там. Что-то шумит. Мне кажется, это большая машина едет, а за ним 10 собак бегут и колеса грызут. Да? Поэтому такой шум собачий лай. Все, погнали домой.